мел Настена. Сам по себе мелочек жирненький. Твердость у него выше средней. Но в этот раз он идет глиномелом. Он будет жирнее обычного. Ну, потвердь. Будет такой же твердый, наверное, как и обычно. Самое время у нас тут. Поливаю дороги. Прекрасно. После дождя самое то, конечно. Когда я чищу, мело записываю видео. Тоже он влажный, поэтому чистится легко. Чистить влажный мел — это одно удовольствие просто, мне кажется. Вот какая красота. Какая красота вообще. Смотрите. Настена. Очень жирная будет в этот раз. Когда просушится, очень звонкая. Не сухой сорт. Жирненький, железистые вкрапления. При намокании вкус сырости. Ну, в этот раз интересно, какой он будет. Вот это многогранность природы нашей. Вообще, конечно, супер. Что у меня рядом? Собака, французский бульдог, под столом лежит. Спит и храпит. Храпит, как настоящий мужик. Это все мы очищаем. Мел прям с карьера. Вообще абсолютно с карьера. Никаких дополнительных примесей. Ни наполнителей, ничего. Вот добычка. Добычки, у которых я покупала, мне кажется, я в них влюблена с первой закупки. Потому что мел пришел чистый. Хоть, конечно, сейчас нужно очищать, это безусловно, но он чистый по сравнению чем, как я насмотрелась у многих других поставщиков. Я очень рада, что я еще раньше, чем увидела где-то на просторах интернета, я обнаружила их, точнее, мне там дали наводочку. Вот. Я очень рада, что я с ним связалась, не попала кому-то другому. Вот. Так что мел чистый, без посторонних запахов, без всего лишнего. Вот, тоже красивый какой. Не знаю, я не перестаю удивляться нашей природе. Так, сейчас тут пакетик уберу мне. Немножко, и, как обычно, поправляем. Ну вот. Такая глыбушка. Так, эти чистые кусочки у меня